Есть небольшой пласт любителей мне написать, что клеено это фу. Настоящий столер должен уметь сушить и стабилизировать цельный кусок древесины и из него что-то делать. Сразу видно любителей. Они даже не знают, что столер не занимается заготовкой древесины. Для этого есть лесорубы, пилорамы, сушильные камеры. А если ты сам этим занимаешься, то у тебя есть много лишнего времени, и ты не профессионал. А это для тебя всего лишь хобби, и ты не зарабатываешь на этом деньги, а тратишь туда. Вот и делись своим мнением на около столярных чатов. Как профессионал с ним не лезь. Я Игорь Вишняков, делаю разделочные доски, делюсь опытом, обучаю.